Quisiera, niño, besarte, y San José no me deja. Dice que te haré llorar, verdad que aún si me dejas. Привет, друзья! На связи Карлос. Если вы не знаете, я певец и преподаватель по вокалу. Мой покойный дедушка был большим фанатом испанской музыки. И сегодня мы возвращаемся к уже знакомому артисту, который мне так полюбился. Димаш. И его испанская песня «El amor en ti». Испанский — это мой родной язык. Я очень рад послушать, как он споет эту песню и привнесет в нее свою изюминку. Это было так драматично. Yeah.
Как я понял, это дань уважения Майклу Джексону. Он даже одет, как он. Я могу вам столько всего здесь рассказать о Димаше. Он впечатляющий певец. Я очень неравнодушен к подобным аранжировкам, которые в минорных тональностях и с уменьшенными аккордами. Это так сочетается с его драматическим голосом. И я уважаю его за то, что здесь он решил петь нижним регистром в течение долгого времени. Мы все знаем, что у него недостижимый диапазон. И здесь он прозвучал как натуральный баритон. И я был бы счастлив не меньше, если бы он спел всю песню этим голосом, потому что это такое ядреное звучание. Я аплодирую его пению на разных языках, но там были некоторые слова, которые он произносил неправильно. Такое случается, когда поешь на иностранном языке. Помню, мне говорили, что я пою на французском, как на итальянском. Языки, дикция, все это сложно. И он, по сути, в этом не виноват. Просто говорю это для людей, которые не владеют испанским. Я думаю, такие моменты не должны быть препятствием, чтобы петь на других языках. Этот концерт — это просто нечто. Даже не представляю, сколько стоят одни только эти здоровенные экраны. Он настоящий шоумен. И мне понравилось, как он вышел и спел вживую в поп-стиле, когда на заднем плане играла классика. Он такой разносторонний артист, и это помогает ему раскрыть тему этой песни. Это тема двойственности, вечная борьба света и тьмы внутри человека. И чтобы принять эти перемены внутри себя, между этими частями возникает еще одна сторона, которая все-таки больше стремится к свету. Нужно всего лишь это почувствовать. Очень пламенные слова в сочетании с очень жаркой мелодией и исполненные таким страстным артистом.